Самому коллективу вот эти парни три. Часть команды играла в сборной университета Шевченко по КВН. Меня пригласили в коллектив вот эти парни, там все мои друзья были. Часть коллектива играла на межфаке. Меня пригласили с ними поехать в Харьков, я еще не сразу, кстати, решил. И получился вот такой вот интересный продукт. Харизма. Харизма это самое основное, что должно было быть в человеке. Она, она основная составляющая нашей команды. Само Изначально у нас были просто свитера. Пытаемся как-то их распределять, по ходу делать. Но все равно она прорисовывается на самом деле кто то, чем больше любит заниматься, потому что больше нравится. У нас готовят. Кто-то у нас приносит спонсоров, кто-то приносит шутки. Просто если что-то делаю не так, у нас есть наказание определенное. Вот если я что-то делаю не так, то меня бьют шапками. Это цел... Не надо об этом рассказывать! Вот. Поэтому можно, пожалуйста, поменьше таких вопросов? Ну, на самом деле, да, у нас разные люди в команде. Больше трех недель, наверное, было бы тяжеловато жить вместе, но первые две нам очень весело, забавно, интересно. Разные люди, э, все из этого очень не скучно. Ни, такого не бывает. Николы. Это забирает, правда, очень много времени. Сейчас даже будем жить вместе. Пытаемся об учебе не забывать ни в коем случае. И учеба всегда э, на первом месте. Я еще не спрашивал, если честно. Не могу вам прокомментировать политицированно этот вопрос. Это прекрасная перспектива, это прекрасный проект, который появился и дал возможность украинским командам реализовать себя. И показать себя, и показать, что мы существуем. Любой человек, любая команда. Много писать нужно, много сейчас нужно репетировать, много отдавать этому времени. Вся наша помощь, от которой нам мы, мы получаем советы от редакторов. Другие люди. Ну, советы всегда дают, вот, и мы, как правило, к ним прислушиваемся, потому что э, всегда интересно. Послушать другое мнение, всегда интересно, как оно совпадает с нашим мнением и комбинировать, потому что мнение людей со стороны, оно тоже мнение, и это очень важно, потому что именно это люди, которые зрители наши, которые будут контролировать жизнь, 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 потому что все шутки продиктованы жизнью. Когда такие зрители. <laughs> а, политические шутки, они у них есть такой одна слишком, они либо очень-очень смешные, либо ничего. Есть темы актуальные, есть темы ак актуальные, на которые, на которые тяжело шутить. Бывает так, что нужно придумать, например, шутку, э для определенного какого-то номера вот одну, ее нужно придумать одну, и это бывает очень-очень долгий период. Есть, бывает занимает так часа, и по четыре придумать. В работе, как и в любой ситуации, иногда бывает ступор, когда ты не знаешь, что делать, когда вот у тебя в голове такое как будто вот, полностью комната, и в которой включили свет, и в вакуумом высосали воздух, и ты сидишь, и не понимаешь, что делать, и ты понимаешь, как так, я же этим занимаюсь, что делать. Ну, потом он быстро про историю, была в истории в Одессе у нас было выступление, и у нас не хватало только первой шутки. Первая шутка, это она должна быть смешная, должна быть обозначающая э, то, что сейчас будет происходить в ближайшие пару минут. То есть вот мы выходим, допустим, мы, мы радиофизики, надо было обозначить, что мы радиофизики. И ее не было, и нам редактора говорят, ребят, ну у вас же по-любому или родиться сейчас, либо вы в архивах найдете шутку. Ну, и сидели весь вечер, не смогли ничего придумать. Ну, так как мы придумали, но это была не первая шутка, мы ее не могли ее поставить. Родился просто визуальный гаг, когда выходил э, член нашей команды и говорили, что надо, декан сказал, позвать э, радиофизиков. И наш вроде парень просто так. И оно, заработала заработало, и, то есть, может быть, даже вот такие вот незначительные шутки, но правильно поданные, правильно срежиссированные, поставленные, они тоже могут принести удовольствие зрителям. Какого-то точного секрета вывести сложно. Чтобы она была актуальная, интересная, понятная и, самое главное, разрывная. Тема. Шутки. Что-то неожиданный сюжетный поворот. Мысли. Ну, э, на вкус и цвет товарища нет. Да нет, ну тубусе никаких нет. Мы вот такая команда, что мы стараемся, чтобы всем нравилось то, что мы написали. Если кому-то одному не нравится это, то ничего страшного, конечно. Если двум не нравится, то это уже что-то не так. Быть честным. Если ты себя не уверен, чувствуешь в этой стихии, или это тебе не нравится, или ты, у тебя на, хотя бы на секунду появляется доля сомнения того, что тебе не хочется этим заниматься то, как правило, этим не стоит заниматься. А если у тебя есть энергия, активность и, вот самое главное, желание, э, будущее своей команды я вижу очень и очень хорошим, очень и очень перспективным. Э, зрителям я желаю, чтобы они нас смотрели, на нас подписывали, нас поддерживали и э, всегда радовались моментам своей жизни. Я знаю людей, которые Вроде они не окружены, но вот он хочет, он... тот, кто хочет, тот найдет возможность. Вот. например, искал вуз, я когда подавал документы Шевченко, я в ревной комиссии спрашивал, есть ли здесь КВН. Это я вообще у всех спрашивал, что я хотел играть. Вот, то есть, ну, нужно искать, потому что ищет тот,